Почему нельзя грунтовать стену после штукатурки перед шпаклевкой? Отслаиваться будут. Почему? Покрывается пленкой. И когда начинаешь курить и заново грунтовать, вот этот тонкий слой начинает отслаиваться. Потому что тут глянец дает пленку грунтовка. И не пропитывает насквозь стену. То есть если она, вот эта шпаклевка вместо грунтовки пропитала предыдущую шпаклевку, и она становится одним целым. Я понял. А шкурить обязательно перед слоями? Нет. Нет? Наоборот, ты его не шкуришь, у тебя зернистая поверхность, и она схватывается лучше. Я понял. Окей.